Азара сымоуп сара. Убри аамдан дыргылоз егьзышәымҳәеи. Сара политика аҟны сықәгыланы сгәаанагара апопулист бызшәаҭаны популист иашоу сара сгәаанагара ҳара ҳаиҳусеицура пату ақәҵаны сгәаанагара инықәзаалакгьы сҳәон. Шәаргьы ибзиаӡаны ижәдыруан. Сгәаанагара аартны изҳәоу уи зегь популистшәума? Уи иҟоуп агәаанагара зҳәоу ауаа ираҳандаз ҳәа. Уҩызцәагьы ыҟоуп. Уи иҟаӡами? Уҩызцәагьы ыҟоуп. Уи ҳаиалаххи, ҳара иалаххи. Уи иалаххи, уи ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Шәаԥхьа иҟан ҩыџьа вице-президентс ҳадгәыԥхарала ицаз. Уи иашоуп, иашоум сҳәаӡом. Сара излазбаз ала, абри аполитика Аԥсны Ахада имиԥагәыз иақәшаҳаҭӡамызт, азаҳан ицеит. Маӡак ус иҟаӡамызт. Мамонас сара излаздару ала. Шәара излажәдыруа ажәлар зегьы изырдыруа иҳәаны дцеит дызҳақәҵаз. Зусҭа? Аҵыхәтәантәи Виталий Габни дынцоз. Дақәшаҳаҭымызт имиԥысыз аполитика. Аполитика амацара. Уи нас диашоу сара уи ҳара уи ҳалацәаҩӡом. Аха шәара абри аанда ndыргылоз агьшәымҳәаӡеит. Уи иаанаго абри аанда шәақәшаҳаҭуп. Убриоуп сара исҭахыз. Уи азҵаара анҳаџь шәара ус аныжәбоз лукаваҳа ашьаарҵәара знапы иакыз ауаҩы доурышьҭын, аха шәаргьы шәҳәо смаҳаит. Шәара шәгәаанагара хаҭалатә иҟами, аха уи сара Адгәыр Амиран-иԥа уара иуҳәароуп ҳәа салацәажәаӡом. Уи иҟоуп изӡбо азҵаарақәа, урҭ роуп иныҟәызго иара аурысшәала иҳәозар ответственностьгьы зқәу. Аҭакәхәықәра. Шәара шәганахьала уи ақәҿашәымҵит ҳәа, шәара уи амина зыхышәымҳәаау саргьы издыруан. Убри аганахьала шәааи хаҭала ҳнапы иану азҵаарақәа ҳрылацәажәап. Бадра Зураб-иԥа, сара министрс аус анызуаз ишәгәаласыршәар исҭахуп, еиҭамҵо амал ҳаиԥхьаӡоу абри азҵаара анцәырҵ иаартны сгәаанагара сҳәеит. Инахәҭоу гәаанагара иаартны уҳәозароуп. Инузымҳәа уи уақәшаҳаҭуп. Убриоуп сара исырҭо. Шәызҵаара абри шәара аус шәоунаҵы шәгәы ззыбло иҟашәҵаз ҳҳәынҭқарра иахәаша аус шәалацәажәар сҭахуп. Абри хаҭалатәи аҳәынҭқарра иазааншәыжьыз аус иахьа уажәраанӡа иҿаԥшыганы ибзианы имҩаԥысуа шәара шәнапы злашәкыз. Если говорить про полномочия Министерства экономики, Сара Напхакара Хсымаз, Министерство экономики. Министерство экономики, просто, видимо, вы не ознакомлены с перечнем задач, которые стоят перед Министерством экономики. Дело в том, что Министерство экономики, как центральный орган государственного управления, отвечает за планирование, за прогнозирование и так далее. В рамках нашей работы, я, честно говоря, это, наверное, чуть не скромно, но раз вы задали вопрос, я вам отвечу. Первое. Мы создали очень эффективную молодую команду. Второе. Все вакантные должности мы замещали на конкурсной основе. Третье. Мы создали впервые в Абхазии при министерстве кадровый резерв, в рамках которого более 20 человек трудоустроились в разные министерства и ведомства. Более 40 инициатив было разработано нами и предложено в разные органы Центрального управления, в том числе через инициативу президента Абхазии в парламент Республики Абхазия. В том числе это изменение закона об инвестиционной деятельности, где мы исключили возможность бессрочного получения льгот и преференций для разного рода крупных держателей капитала. Более того, хочу вам сказать, Бадр Зураевич, и напомнить, когда мы вступили, я лично вступил в работу министра экономики в 2015 году, долг внутренней и внешней Республики Абхазия, который вы оставили, ваша команда тогда работала, составлял 3 миллиарда 600 миллионов рублей. Мы межбанковский кредит погасили 700 миллионов рублей. Мы практически разобрались с долгами строителей, которые там порядка 800 миллионов рублей, там 860 миллионов рублей, если я не ошибаюсь. Это процессы, вызванные сменой власти,
переворотом. Нет, такие я же вам процессы сейчас были, хочу сказать такие про же то... процессы были и в 19 Ну, вы же мне задали году. вопрос, Бадр. Я вам говорю Дайте то, я что отвечу. долги государства Нет, были я в вас... 2020 году. Какие? Расходы связаны в том числе на строительство. Мы вот только погашаем. Это в рамках инвестиционной программы, Ну, Бадр Зурабович. это же долги. Это отдельно, долги я не про государства, это говорю. которые не были выплачены в тот период. О каком объеме, можно спросить? Это порядка 100 миллионов рублей. То есть вы сравните 100 миллионов Не-не, рублей, это 3 долги, миллиарда это только по 600 миллионов строителям. рублей, что ли? Это только по строителям. Давайте я отвечу. Дело вот в чем. На ежегодной основе Министерство экономики отчитывалось перед абхазским народом, мы публиковали каждый год отчеты. Более того, я особо горжусь тем, что именно в рамках договоренности Рауля Джунковича Хаджимба и Владимира Владимировича Путина, президента Российской Федерации, была начата впервые, опять же, за весь период с 2008 года программа поддержки среднего и крупного капитала в рамках программы кредитования 1,2 миллиарда рублей. По льготной ставке на тот период было 10%. Хочу вам сказать, что часть... Кстати, это программа, которая разрабатывалась еще до 2014 года. Нет, да, вы ошибаетесь. Да. 1,5 года мы потратили на то, чтобы согласовать условия. И теперь, чем я особо горжусь? Вот здесь в городе Сухум стоит 2 объекта туристических. Гостиница «Ривьера», в которой вы, наверное, бываете, да? И напротив стоит один объект, который... Того объекта вообще не существовало, этот объект стоял недостроенный. И таких объектов в Абхазии несколько. Но не этим я горжусь. Я горжусь тем, что в рамках реализации этой программы мы обеспечили полную прозрачность. Все заседания комиссии мы создали, это по моей инициативе моих заместителей, мы создали открытую комиссию, куда пригласили 3 депутатов парламента, в том числе и оппозиционных, и заинтересованные органы Центрального управления. В рамках этой комиссии все заседания комиссии были открыты. И все участники этой программы, кто получал кредиты, они все были известны обществу. И очень много чего мы сделали того, что не делали до нас наши предшественники. Кстати, если мы говорим о этой программе, эта программа была продолжена. Насколько мне известно, 10 миллиардов рублей. Вот эти 10 миллиардов рублей, если сравнить наш период и текущий период, были распределены между чиновниками, депутатами парламента, насколько мне известно, и вы тоже принимаете там участие, в закрытом режиме. Ни один человек в Абхазии не знает, на каких основаниях тот или иной гражданин получил этот кредит, на каких основаниях он попал в эту программу. То есть все происходит в закрытом режиме. Отсюда и вопросы общества. Глава армянской общины Абхазии Алик Минасян получил кредит 730 миллионов рублей и так далее. То есть на каких основаниях производился отбор. Все это происходило в закрытом режиме. Почему 10 миллиардов рублей, тогда, когда мы старались сделать так, чтобы максимальное количество людей туда попало, сокращая суммы выданных кредитов? Понятно, что 10 миллиардов рублей распределить между 10 людьми по миллиарду рублей намного легче и проще. Там, тем более, если распределять между своими там, чиновниками, депутатами и так далее, как вы это делали. Ну, эта программа задумывалась, я у истоков стоял этой программы. Я понимаю, что вы работаете на нет, я работаю, нет. Я так не давайте делал, так не не делаю. будем Нет, выражаться. давайте вы даете мне оценку за то, что я не делал. Хорошо, тогда Бадр Зурабович, да. По поводу этой программы. Да. Эта программа, я стоял у истоков этой программы. Она была рассчитана на то, чтобы помочь нашему среднему бизнесу. Для того, чтобы десятки, а то и сотни предпринимателей появилось в Абхазии, новых или тех, кто существует. В рамках этой программы? Да. А вы взяли и распределили... Из 6 программ, которые реализовывалось в рамках льготного кредитования, только 2 проекта работают. Кто вам это сказал? Я вам говорю так, как есть. Нет, так нет. Значит, более того, если вы говорите, обвиняете меня в том, что я являюсь один из тех, кто получал этот кредит, я знаю, что в вашем пресс-поле работают журналисты, которые придумали эту историю.
иначе это назвать невозможно, якобы я на строительство апартаментов на проспекте Мира получил 1,2 миллиарда. Это разве не ваш земельный участок там? Нет, это неправда. Он является, хозяином этого участка являются другие люди, вам известные, более того. Вы сейчас мне задаете вопрос публично, на который вы знаете ответ. Вы спрашивали про этот вопрос, я вам говорил. Этот же земельный участок был ваш, правильно? Этот земельный Вы его продали. Этот земельный участок принадлежал моим родственникам. Теперь говорю следующее. Хорошо. Значит, если на проспекте Мира строятся апартаменты мои, полученные в рамках якобы льготного кредитования, я готов их вам подарить. Мне не надо подарить тем людям, которые врут по этому поводу, а это по-другому назвать невозможно. Это попытка очередной раз, значит, ввести в заблуждение граждан нашей страны. Никогда никакого кредита ни внутри нашей страны, ни за пределами я не получал. То, о чем вы говорите, это не стыдно такого получать рода кредиты, Бадр Зурабович. А? Вы так говорите, не получал кредиты, брать не стыдно. Просто не. стыдно пользоваться своими служебными полномочиями. Абсолютно. Я же ни в коей мере отношения к этим кредитам не имею, поэтому не надо про это говорить как данность. Это вранье тех людей, которые эту информацию запустили. Я знаю, кто эту информацию запускал. Кто? С целью дискредитации. Это журналисты с вашего пула. С моего пула? У меня нет пула. Пул бывает только у президента. Те, кто сопровождают вас. По ним, ладно, это отдельная история. Что касается действующей программы, что касается Алика Минасян, он не является ни чиновником, человек, который является бизнесменом. Он общественный деятель. Он стал общественным деятелем, возглавил организацию, общину. А до этого он всегда занимался бизнесом. В рамках этой программы... Я же не против, чтобы он получил. Я просто отметил вы акцентируете на нем внимание. В рамках этой программы более 8 проектов уже реализовано. Эти проекты направлены на создание дополнительных рабочих. В том числе винзавод в Лабре. Так, и остальные 7 какие реализованы? Реализовывается пивзавод в Гудауте. Вы сказали, реализованы. Реализовывается пивзавод молочный завод в Ачимчирском, молзавод в Ачимчирском районе. Там только фундамент, насколько я знаю пока. Эти проекты реализовываются. Я понял, хорошо. И в этом смысле говорить о том, что это некое новшество, я считаю, что это вы не ответили на мой вопрос, Бадр Зурабович. А на каких условиях, почему в закрытом режиме? Абсолютно никакого закрытого режима нет. Каждый, кто интересуется этой информацией, может дать запрос в Министерство экономики. Эти документы не секретные, и они вам ответят на каждый поставленный вопрос. Самое главное, что такого рода проекты продолжаются, и это возможность для нашего бизнеса развивать свое производство. Кстати говоря, вы знаете, что внедрили программу поддержки бизнеса, малого и среднего предпринимательства. На протяжении 2,5 лет мы направили порядка 200 миллионов, поддержали 126 проектов. Это тоже направлено на улучшение. Это очень хорошо, да. Конечно же. Вы, кстати, в свое время... Надо поддерживать малый и средний бизнес, я с вами согласен. Мы планируем в этом году на поддержку малого и среднего предпринимательства направим порядка 200 миллионов рублей на поддержку этих проектов. Поэтому это направление, которое требует особого внимания. Согласен. Мы этим занимаемся и дальше будем развивать. Бадр Зурабович, почему эти вопросы и возникают? Ваш земельный участок, не ваш земельный участок и так далее. И журналисты, кого вы имели в виду, я так и не понял, но почему это возникает в том числе, я вам скажу. Потому что вы в том числе в нарушение закона о декларировании доходов от 20 февраля 2020 года не сдавали и не публиковали декларации о доходах. Никогда. Это неправильно. Один раз я всегда... Нет. Я был один из тех, кто первый сдавал, как только закон вступил в силу, сдавал декларацию о доходах. Вы можете это уточнить, информацию. Я уточнял. Нет, и там нет никакой вашей декларации. Это неправда. С этим я не могу согласиться, потому что я декларацию... Я очень извиняюсь, но
дайте Бадре Зурабовичу. Сколько у нас времени осталось? Можно вас спросить? А сколько у вас вопросов? Еще много. Ну, Я Бадру просила бы, вопросы. вот зрители возмущаются, что 25 Бадру минут Зурабовича мало, вы его Пожалуйста, периодически извините, пожалуйста. перебиваете. Я вас Грачу, прошу. кстати, с учетом предыдущих эфиров, понятно, что не хватает ему времени. Он все У него много вопросов. Давайте, пожалуйста, Бадру Зурабович, я просила бы, ну, чтобы вы развернутее, что ли, отвечали, или были еще свои вопросы задавали 15 бы. минут осталось на дебаты, 10 минут на прощальное слово, скажем так. Какое прощальное слово? Ну, сегодняшних теледебатов. Вопросы будет Бадр Зурабович задавать или нет? Я просто... И Бадру Зурабович, у вас есть вопрос к Адгуру Амирановичу? Ну, вы знаете, все эти вопросы, к сожалению, сводятся к тому, что мы уходим в какие-то детали. Нам бы хотелось все-таки поговорить, да? Ну, давайте о поговорим. Широких, значит, о масштабных проектах, которые должны быть направлены на реализацию ради достижения той цели, к которой мы идем, создание благоприятных условий в нашей экономике. Тем более, что Адгур Амиранович долгие годы трудился в области экономики. Скажите, пожалуйста, какие инфраструктурные проекты вы считаете необходимы для реализации вот уже в ближайшем будущем? Инфраструктурные Да, проекты? да. Я считаю, что первое, на что мы должны обратить внимание, это уже объективная необходимость, созданная в том числе усилиями определенных товарищей, это энергетическая инфраструктура. Без реализации и реставрации, скажем так, доведения этой ситуации до нормальной, ни о каком развитии экономики речи быть не За может. счет чего? За счет собственных средств. Вот, например, 1 миллиард 900 миллионов рублей, которые просто выбросили в море, можно было направить. Кстати, парламент предлагал в свое время, я помню, заложить средства на то, чтобы установить приборы учета и так далее. Тогда правительство отказалось. Сказал о том, что мы договоримся с российской стороной. В итоге и там не договорились, и здесь деньги потратили. Вот 2 миллиарда рублей мы просто выбросили в море, благодаря вашей команде. И эти деньги мы могли бы направить, в том числе на энергетическую сферу. Хочу вам сказать, что для того, чтобы установить приборы учета по всей Абхазии, из тех документов, с которыми я знакомил, нужно 1,5 миллиарда рублей. Вот мы бы в рамках этих денег, которые просто мы потеряли, мы бы установили приборы учета по всей стране, у нас еще осталось бы 400 миллионов рублей. Более того, у нас есть необходимость, острая необходимость сокращать потребление, а это в первую очередь за счет приборов учета. Но я хочу вам задать вопрос, Бадр Зурабович. Вот вы на прошлой нашей пресс-конференции сказали о том, что вы собираетесь увеличивать тариф на электроэнергию. Ну, как минимум, снижать вы его не собираетесь. Я вам задаю вопрос. Вот вы собираетесь увеличивать тариф на электроэнергию, который и так уже слишком высокий. А можно я вас спрошу, вот учитель из вашего села, который получает 15 тысяч рублей в месяц, где возьмет деньги для того, чтобы оплачивать тариф на электричество 2 рубля 80 копеек за киловатт? Можете ответить на этот вопрос? Значит, да, прежде чем перейду к ответу на этот вопрос, я бы хотел бы отметить следующее. Адгур Амиранович, я именно поэтому задал вопрос, на чем необходимо сконцентрировать свое внимание. Учитывая, что вы были министром экономики, курировали энергетическую отрасль, вы совершенно правильно и справедливо отметили все те болевые точки, которые сегодня у нас в энергетике. Но при этом за весь этот период нахождения ни одного прибора учета за все эти годы установлено не было. Это главное то, что необходимо сделать в первую очередь. Хотел бы обратить ваше внимание. Вы говорите о 1 миллиарде 900, которые были направлены на покрытие дефицита электроэнергии. По оценкам, еще сделанным в 2017 году, вы сами участвовали в этом проекте. На энергетическую отрасль нам необходимо было направить по ценам того периода порядка 24 миллиардов рублей. Так. И каким образом, какие шаги были сделаны, чтобы осуществить необходимые работы по улучшению качества энергетической системы. Мы здесь прекрасно понимаем, что без
приборов учета, без серьезных вливаний в энергетику, мы сами с бюджетом, хорошо, 4,8 вас не устраивает, 6 миллиардов рублей, с этими вопросами не справились бы. Что было сделано для того, чтобы не допустить ситуацию? Батыр Зуравович, у вас просто не полная информация. За период нашего времени руководителем Черноморэнерго был, на мой взгляд, один из лучших профессионалов в этой сфере, Аслан Георгиевич Басария. И в рамках той программы действий, которую он предложил, мы в рамках инвестиционной программы и за счет собственных средств нашего бюджета, если вы не в курсе, я вам проинформирую. Приборов учета Дело не в приборах учета. Почему? Там, Это смотрите, есть этапность. Вот на тот период приоритетными вопросами стояли ремонт подстанций. Я хочу вам сказать, что все крупные подстанции в Абхазии отремонтированы. Более того, не только крупные подстанции, практически все крупные трансформаторные подстанции были отремонтированы за этот период времени. То есть базовые вещи. Вот эти базовые вещи, вот подстанция Сухум-1, когда вы легализовали майнинг, она сгорела. Откуда взяли оборудование, новое оборудование? Хотите, я вам скажу? Это оборудование, которое в рамках той политики, которую проводил Аслан Георгиевич Басария, мы его закупили, потому что подстанция Сухум-1, то оборудование, которое там стояло в 60-х годов, 70-х годов. И вот тогда оперативно заменили, просто нам повезло, что это оборудование было уже куплено. Хочу вам сказать, если бы этого оборудования не было бы, Абхазия осталась бы без электричества минимум на 1 месяц. Потому что такое оборудование изготавливается специально под заказ. Поэтому вот эту крупную сторону, скажем так, да, мы полностью отремонтировали. Не полностью. Мы до сих пор осуществляем приборы ремонт учета. Вы сказали, эти же работы необходимо было запараллелить, как и сегодня мы это делаем. Сегодня мы установили порядка 25 тысяч приборов учета. Так. И параллельно ведутся ремонтные работы на подстанциях. И эта работа далеко не завершена. Поэтому мы по 11 часов без электричества. Понятно. Батыр Зурабович, можем мы обсудить с вами международную политику? Да, конечно. Да. У вас на это есть 10 минут, поэтому, пожалуйста, не ограничивайте нас во времени. Если у нас есть друг другу это вопросы... время было определено Центральной избирательной комиссией. Мы договорились... Уже 2,5 часа Хорошо, практически в эфире. Батыр Зуравович, как вы оцениваете текущую международную обстановку? Как известно, формируется новый мировой порядок. В этих условиях очень высокая волатильность в международных отношениях. Например, вот мы видим конфликт на Украине, по всей видимости, подходит к концу. Идут переговоры между Соединенными Штатами Америки и Российской Федерацией. Вот сегодня или вчера проходила встреча в Стамбуле между Россией и Соединенными Штатами. До этого в Риаде проходила. Понятно, что и отношения Грузии и Российской Федерации изменились. Мы слышим некоторые голоса о том, что Абхазии необходимо выстраивать конфедеративные отношения с Грузией. Есть даже горячие головы, которые говорят о том, что нам необходимо вернуться в состав Грузии и так далее. Конечно, это не официальная позиция Российской Федерации и российских органов власти, но в разного рода такие голоса мы слышим. Вот в этих условиях, как вы считаете, мир меняется, и Абхазия, как стратегическая точка на берегу Черного моря, она будет всегда привлекать особый интерес. Это, кстати, и наша выборная кампания показала, что огромный интерес к нашей выборной кампании почему-то возникает у всего мира. Вот как вы считаете, какие перспективы отношения с Грузией, какие перспективы отношения со всем остальным миром? Как вы видите расширение международного признания Республики Абхазия? Вот такой вопрос нейтральный, чтобы... Да, спасибо. Действительно очень важный вопрос, который не может не волновать граждан нашей страны в этой связи по поводу того, что
Вот вы слышите голоса чьи-то, непонятно чьи голоса, но я вам... Есть такие мнения, я раздаются. вам хотел бы Да, сказать в блогосфере, мнение например, официальных в экспертном... лиц. Мнение официальных лиц. Вы Нет, знаете, мнение что... официальных лиц мне известно, я же о нем сказал, что официальные лица таких нет мнений. Я говорю, что такие некоторые экспертные оценки звучат. Да, давайте вернемся к вопросу. Значит, что касается мнения экспертов, так называемых, в данном случае, наверное, это не самое важное. Самая важная позиция государства, которая признала независимость нашей страны. На встрече с Сергеем Викторовичем Лавровым, которая проходила у меня в Москве, еще раз была подтверждена приверженность независимости нашего Бада государства, никто не ставит под дальнейшего сомнение приверженность международного Российской признания. Федерации. Ну, я же отвечаю. Ваше мнение Адгура какое? Мирович, Я я вас отвечаю не ограничивала, мы же вас не на ограничивали. вопрос. Будет Вы справедливо, знаете, если я мы на дадим это Бадре мнение, Зурабовичу. я на это мнение не опираться не могу. Это мнение главного нашего Ваше союзника. мнение какое? Как Адгура выстраивать Мирович. отношения с Грузией, как выстраивать Отдай. отношения со Адгура внешним Мирович, миром? ну, Дайте я же к этому договорить, иду. Адгура Мирович. С учетом тех рисков и опасностей, которые в том числе вы назвали, мы, безусловно, выстраиваем прежде всего свои отношения с Российской Федерацией, которая является гарантом безопасности нашего государства. Вы знаете, что дальнейшее международное признание нашей страны проходит при поддержке российского государства. Что касается Грузии, взаимоотношений Грузии, ни о каких взаимоотношениях конфедеративных, либо которых вы там назвали, неприемлемы. Статус своего государства народ Абхазии определил. Мы строим современное, независимое, признанное государство. В этом смысле у всех граждан нашей страны это четкая позиция, четкий посыл на сохранение нашей государственности. Другого мнения ни у одного политика в нашей стране быть не может. В этом контексте тогда дополнительный вопрос. Как вы относитесь к тезису о том, что нам надо поделиться частью суверенитета? Значит, вы задавайте вопрос тому, кто это произнес, но со своей стороны суверенитет и государственность нашей страны – это ключевая история, за которую народ нашей страны столетиями воевал и достиг того уровня, который мы сегодня имеем. Мы сохраним свою государственность, суверенитет и статус нашего государства. Бадр Зурабович, я вас спросил, как вы относитесь к этому тезису? Вы лично как относитесь? Если это вырвано из контекста, я даже его Нет. комментировать не хочу. Нет, не вырвано из контекста. Как вы Я относитесь? считаю, что своей государственностью мы ни в коем случае ни с кем делиться и не собираемся. Вот и все. Что, Уважаемые прошу, кандидаты в президенты, мы в эфире ровно 2 часа 20 минут. Мы сейчас уйдем на короткую рекламную паузу, после чего у вас будет возможность Еще у меня есть вопрос. подойти.
Ҳаҭырсқәа телехәаԥшцәа, уажәы ҳаиасуеит аҵыхәтәантәи ахәҭахьы акандидатцәа ираҳҭоит ажәа алхыҩцәа рахь рхы нарханы ажәақәак рҳәарц азыҳәан. Адгәыр Амиран-иԥа, ажәа шәаҳҭоит. Табу. Уважаемые сограждане, осталось несколько дней до второго этапа голосования выборов. 1 марта мы с вами определим судьбу нашего государства, нашего народа. Мы все понимаем, в рамках какого давления мы находимся. Особенно наша команда подвержена серьезному давлению. Но это давление нас никак не останавливает, не пугает. Мы продолжаем свой путь и пойдем до конца. Я обращаюсь к каждому из вас. Сегодня на выборах 1 марта мы отвечаем всего на один вопрос. Будем ли мы дальше встречать на своей прекрасной земле радушно гостей, или же сами окажемся гостями на этой земле? Вот главный вопрос, на который мы с вами должны ответить 1 марта. Известно, что абхазский народ прошел через серьезные испытания. И многовековая борьба за независимость и собственное государство прошла не бесследно. Да, это тяжелый путь. 32 послевоенных года тоже были тяжелыми. И, конечно, может быть, кто-то устал, кто-то не верит в собственные силы. Но хочу к вам обратиться. Я абсолютно уверен, что у нас с вами все получится. Мы решим все проблемы, которые стоят перед нашим государством. Мы объединим абхазский народ, мы сделаем все возможное и невозможное, чтобы обеспечить будущее наших детей, их детей, будущих поколений, чтобы на этой земле они всегда оставались хозяевами. А отдельно хочу обратиться к армянской части нашего населения. Не поддавайтесь давлению. Всю ложь и провокацию, которую развернули в рамках предвыборной кампании, эта вся ложь рассчитана на то, чтобы вы под нажимом этих обстоятельств сделали не тот выбор. Нет в Абхазии никаких протурецких или прозападных кандидатов в президенты. Ни Бадра Гумба, ни Адгур Арзымба, ни другие кандидаты не являются какими-либо там агентами каких-то спецслужб. Мы проабхазские политики. Адгур Арзымба и его команда ориентированы на интересы многонационального народа Абхазии. Поэтому отдельно хочу обратиться к вам. Не поддавайтесь на провокации, приходите 1 марта на выборы и вместе со всеми гражданами Абхазии сделайте выбор, опираясь на свой разум. Хатырску суажлар. Шарашоп хара хазгу. Имарядзым амта хастагылу исмхарги лышкаут иоа процесску. Хайна хахчаб. Хазпшума хаанхап апсынра. И ахамцаб убриза тагыла заща. Учту яхпейпш хахзахана джуидзбо. Харасхуцб хахучква учту абипараква. Убарт харасхуцб. Салгам таиф аджба яжаква срыбхерстахуб. Сшихот ишмырдзын сыԥсҭазаара сқәысҵаз. Сгәыӷрақәа ҭамхеит, ихыҟоу шәа-шәҿоуп. Сшәыҳәоит акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Убри зегьы ҳазхәыцны, уаҵәтәи амш ҳазхәыцны, ҳаидгыланы, абри алхратә процесс аҩбатәи атураҿ ҳнеины, ибзианы ҳхәыцны, ҳԥеиԥш, ҳара ҳхала, уаҵәтәи амш зеиԥшрахо ҳара иҳаӡбып. Иҭабуп даараӡа. Ҭабуп, Бадра Зураб-иԥа, ажәа шәымоуп. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар. Абар ахәылԥшыжәҟа инеиуоуп ҳара иахьатәи ҳазҿу аполитикатә процесс, аҳәынҭқарра ахада иалхра. Ари амза иҭагӡаны еиуеиԥшым ахҭысқәа мҩаԥысит ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа.
еиуеиԥшым аиакәым аибаҳәароума, ҳажәлар иртәым, иртәышьҭрам аизыҟазаашьоума, аха уи зегьы ҳарҭ ҳалсит, ҳагәылсит, ҳара ҳкоманда ахаҭарнакцәа аӡәгьы гәыбӷан ииҭаӡом, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәыззегьы, шәыздгылазаалакгьы, алхрақәа рҿы иааиз зегьы, ҳара ҳзы акыр иаԥсоуп шәара шәгәаанагара, шәара ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшызы ишәхәыцо, избан акәзар, ҳара ҳакзаароуп, алхра ҳаналгалакгьы ҳаиқәзырхо, ҳакзаароуп ҳԥеиԥш аазырԥшо. Ашәышықәсқәа ирҭагӡаны ҳара ҳмаҷра алшара ҟнамҵаӡеит ҳауаажәларыӡо. Уи алшара ҳазымҭаз ҳакзаароуп. Иахьатәгьы иааԥштәуп аҟәыӷара, аманшәалара, аԥеиԥш азхәыцра ҳажәлар ианықәзаалак иаадырԥшоз. Ҳара ҳажәлар ҳахынӡарылаз мызкеибжаки иҭагӡаны иаҳаҳаит шәгәы иҵхо азҵаарақәа зегьы. Иахьа уажәраанӡа ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара аус аҟны арҭ азҵаарақәа аудыҩра цәгьахеит, ижәдыруеит, аибашьра хлымӡаах ҳахысны ҳара ҳекономикаҿы иҟоу аудыҩрақәа алшара ҳазымҭаз аӡә гәыбӷанк иаҳҭар ҳҭахӡам, уаанӡа иҟаз аиҳабацәа роума, аиҳабыра роума, иахьа уажәраанӡа ҳажәлар рымаҵ зуо роума, аха иаҭахуп даҽазныкгьы аарԥшра, аҟәыӷара, азнеишьа, ҳаекономика азҵаарақәа арӷәӷәара, ҳҭышәынтәалара арӷәӷәара, ижәдыруеит аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, акриминогент ҭагылазаашьа аихтәра аусқәа инагӡатәу, ари зегьы азҿлымҳара аҳҭоит, ҳара ҳус хынаҳкӡо. Уважаемые соотечественники, дорогие граждане нашей страны, сегодня подходит к завершению политический процесс. Я уверен, та мудрость, то отношение народа Абхазии, который народ всегда проявлял в самые тяжелые, непростые времена, мы проявим еще раз. Ни в коем случае мы не можем себе позволить разделять наше общество ни по политическим признакам, ни по этническим признакам. Это только сделает нас слабее. Вы знаете, именно единство сохранило нашу страну и дает возможность развиваться нашему государству. Ни один посыл, ни одно слово в рамках предвыборной кампании мы себе не позволили в отношении граждан нашей страны. Все граждане, которые пришли проголосовать к урнам, каждый из них пытается сделать нашу страну лучше. Я благодарю за ваше мнение, за ваше отношение к нашей стране. Уважаемые соотечественники, призываю вас прийти 1 марта на избирательные участки и проголосовать за того кандидата, которого вы считаете достойным. Никаких угроз о том, что завтра в случае, если мы изберем одного или другого кандидата в президенты, для нашей страны не будет. Каждый из нас пытается сделать все возможное для сохранения нашей государственности. Призываю еще раз отдать свой голос за того, кого считаете достойным. Спасибо большое. Бадра Зураб-иԥа, Адгәыр Амиран-иԥа, Ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәеит. Адгәыр Амиран-иԥа аԥсуа дырхәаԥшра шәгәы аҳҵама, ишәҭахыз зегь шәызҳәама. Ҽыԥныҳәак ҳәа ҳахахьак шәымаӡам, ус ҩба, ҩ-сааҭк, ҩажәижәаба минуҭ инацны иахьа азҵаарақәа ишәҭеит, ҳалгоит уажәыҵәҟьа, абри ала нас теледебатқәа ҳарԥшуеит. Да, хочу поблагодарить наших кандидатов в президенты за то, что смогли принять участие в теледебатах. Конечно же, нашим телезрителям огромная благодарность за то, что с нами провели это время, 2,5 часа. Напоминаем очередной раз, что послезавтра, 1 марта, в первый день весны, состоится второй тур выборов президента Республики Абхазии. Как вот кандидаты сами подчеркнули, приходите обязательно на голосование.
проголосуйте за того, за кого считаете самым достойным кандидатом. Хатынское телехопшца Бриала ухатбех теледебат куахрукшу. Да зуста да абснапнт кара ахада афбати. Да зуста да абснапнт кара афбати ахада изи пшрахой, а леспи хушукса. Яхнарбует амта абзирас.